Думка кожної людини має право на існування. Думка кожної людини має бути почута. Я до цього відношусь дуже погано, тому що я вважаю, що чоловіки вони повинні захищати свою батьківщину і стояти за нею до кінця. Якщо ну, люди відхиляються від цієї мобілізації, то вони тільки погіршують стан і тільки прискорюють війну. Звичайно, це дуже погано. Если никто не будет идти в армию, если никто не будет воевать, то будет казно, что во-первых, ну как бы защитить своих родных. Если б моим родным не урожала опасность, я бы не пошел. А вот сейчас на данный момент все возможно. Сейчас на данный момент мобилизируют не только тех, которые проходили либо военную каферу, либо военную службу. То есть мобилизируют и тех людей, которые нету вообще никакого опыта. Я считаю, с одной стороны, это неправильно. И поэтому их страх можно понять. И то, что они пытаются уклониться, это тоже можно понять. Так как в первую очередь сейчас же нету, у нас не стоит никакого не ни военное положение, чтобы мобилизировать всех. У нас стоит просто как призыв. А призыв, соответственно, тех, кто проходил военную кафедру либо служил. Например, 21 век. И хорошо, и плохо. Хорошо, что нужно. Ну защищать свою родину. А плохо то, что пошлют вот, у меня внук ну, молодой и погибнет. То хорошо, конечно, плохо. Не каждый человек просто готов к этому. Ну я не считаю, что это совсем правильно, но просто психология человека каждого разная. Не каждый просто человек способен. Не не дуже позитивно. Я это це то низко, потому что. Це чому одні повинні йти, а інші мають від цього якось увилювати? Всі мають йти. Якщо така вже випала доля. Якби мені при... При... сказали, ось тобі повестка йде, Куди б я дівся? Всі йдуть. і я й би. Сложно їх осуждати, тому що знаєте, вмирати і убивати, воно на це вирішиться достатньо тяжело. Навіть во якихось достатньо високих цілей, в тому числі, якщо там... вплоть до вопроса это существование родного государства. И как ни крути, вот как бы там ни было, вот с какой стороны не посмотри, война все-таки, которая сейчас идет, она братоубийственная. Ну, вот в, в, с любой точки зрения смотреть. И это очень тяжело. Все-таки это должно быть личным выбором, выбором совести. В одном смысле они правы, понимаете, у, у всех дети. Никому не охота погибать в этой Бестолкую войне, никому не нужно этой войне. Но это не мне их судить. Потому что и дети, и они бывают и кормильцы, у кого-то жены беременные, и еще двое детей на руках. Ну и как они, неправильно поступают? С моей стороны, правильно они поступают. Расстреливать. По ну это зрадник. Только тому, во час войны в 41-м году, я бы тот, кто видимо від, от э, призыва армию, армии, чтобы его Вот точно так нужно действовать.